святослужебных небесных сил и слухный, святого мученика, Онана и соврянина его же и памятный, не совершаем святых и праведный Бог Отец, и Акима и Анны всех святых, помилуй и спасет нас, яко благ и человека любит. Осень не осуждаю на человеколюбно по нему, и я уже другую плотницу плачу.
лица милости Твою, миг умывшую, и главы свои власти отдевшую, помиловались и милости Твои ради, подождите в рабу Твои новоизбранные, и теплые, воистину покаялись слепцы, утверди ум и сердце, звать Тебе, знать Тебе единого истинного Сына Божия, землющего грехи мира, примихи, я же Петра, отвергшегося Тебе, и покаянием и горькими слезами обрявшегося, приял Иси, расстреди сницу Твою, примихи, я же того морю утопающего, приял Иси, и укрепи наварющего их дьявола, очисти души тела всякие скверны, сам боевнись и благи Господи, не требуйте здравым врачам, но болящие, и пришел еси на спасаю, не спасаю, спасти, но погибающие, да, чтобы Господи Иисусе Христе Боже наш, рабом Твоим си, скончать без порока начали, сей святый пост, и вне Твоей заповеди исполняйте, молитвы же прилежать и все, добродетели Тебе во всякий животах своего благу угождать, ягода в чистой совести причаститесь неосужденному Твоему божественному телу и животворящей крови, излиянно за весь мир во оставление грехов, сподобятся и добавь, победят не посрамят дьявола ним поющему, ты бы и си Боже букающийся, не хотя смерти грешника, но еже вратитесь и живу быть ему, не хочешь его, владыка, создание твоих рук погубите, не же благоволишь о погибели человечести, но хочешь и всем спастися, и в разум истины прийти, тем же ныне, владыка, не отврати лица твоего трав твоих си, но даже истинный от грехов тебе обращение и от всех дел лукавых избавление, исподоби всех нас в мире, исполненных дел благих дойти, и поклонитесь Спасителю твоим страстям и святому воскресению, и на кончине живота нашего радости вечные со всеми тебе благоугодившими получите, тебе Боже и Спасители наши, ты бы и Бог милости и щедро ты человеколюбия, и тебе слава ссылание со безначальным твоим отце, и с пресвятыми благим уже творящим твоим духом, и не присно, и во веки.